мы всем рекомендуем устанавливать на радиаторы регуляторы. Это почему? У нас в октябре дали в Москве отопление. В начале октября было это. И температура хорошо в Москве, как бы слишком жарко становится. И вот такой регулятор вы можете на меньшую скорость, и у вас комфортнее температура будет в квартире. Сейчас зима, январь, 22 градуса мороз на улице, и вы будете максимальную скорость поставить, и опять же у вас будет комфортная температура в квартире. Поэтому рекомендуем, пользуйтесь.